Валентина спрашивает про потери вчерашние. Так вот вышла немного посмотреть, уже вижу. Вот. У штамба веточку сломала. Уже боюсь сажать около дома большие деревья. Так вчера их клонила. Вот веточку тоже сломала. Валяется. Веточка это не вся гортензия. Переживем, наверное. Так, ну все, тут нормально. Розы, наверное, сильно пострадали. Вроде ничего. Вот этих красавиц от запада же как раз у нас тут получается вот отсюда запад. И вот эта клумба, она как-то более-менее защищена забором. Гасит забор ветер. А вот это получилось открытое. И мотыляла их, да и бог. Вообще сильно они качались. Вроде стоят и цветут еще. Смотрите, какая красивая Синка де Майя. Смотрю, вот сами цветы побила. Солнце вышло, только что не было. Цветы побила. О, вижу. Вот валяются веточки. Надо будет тут поднять. Пали. Поломались. Упали. Ну, пока они вот не завяли, хоть и упали, поэтому выглядит все прилично. Это будет видно через день-два, когда веточки начнут вянуть, которые отломились совершенно. Вот у нас ветер сдерживает рост растений. Конкретно взятой этой елочки, вот сколько тут побег получается. Измерю, ну 40-35 есть, наверное. Солнце мешает. Сломала. Это была верхушка. Вот здесь она была. Хотела я ее сама укоротить. Ну вот мне ветер иногда помогает. Правда, так не очень хорошо, но не обрубает. Я больше всего переживала вчера вот за эту сливу. Это алыча, вернее. У нас же плодовые все молодые. И такую маленькую арматуру, конечно, вырвала, уронила. Надо будет поменять сегодня все. Ну, ветки сломала, это само собой. Яблоки каждый ветер вот так вот срывает. Урожая все меньше и меньше. И так маленькая яблоня. А урожай каждый ветер теряем. Ветер не сильно угомонился. Очень сильно ломается на ветру вот эта рябина. Видимо, их как-то надо обрезать. Вот ветки сломанные. Они вот в прошлом году приживались, а в этом году только и делают, что ломаются, потому что очень сильно растут. Постоянно тут санитарю. Вот длиннющие такие ветки вот валяются. Но она тоже странно растет. Как будто пендулой хочет быть. Может их в пендулу превратить как-то. Надо будет осенью посмотреть, как их обрезать. Вот эта черемуха Шуберта виргинская. Знаете, какая она уже большая. О, сколько метров она? 5-то есть уже, что ли. Штамп сантиметров внизу 7, наверху 5. Вот она на 45 градусов склонялась. Потому что крона широкая, длинные ветки. Я ее не постригла, в этом году обязательно постригу. Но нельзя иметь при наших ветрах неухоженные деревья. Гортензии, конечно, я переживала, их тоже, но они вроде выстояли. Есть поломанные некоторые. Вот и бы лучше, да, сломала. Пиончики вот эти маленькие, молодые, которые я ждала. Вот такой смешной. Свит Сикстин зацвел. Маленький такой цыпленок, петушок. Ага, вот это уже значительная потеря. Это новая роза Twilight Zone. Ветку выломала. Но я тут, конечно, сама виновата. Надо же было, наверное, подвязать ее. Но кто знал-то, что он будет такой сильный, этот ветер. Это эптайт. Эптайт вот я к маленькой даже палочке подвязала. И она выдержала. А вот мимиэдем отсюда дугу сделала из этой арматуры пластиковой. Это у нас Жакорма пытается. Но они молодые, пионы смешные. Так, тут все нормально.
Пиона трепала. Но это вот тоже от ветра была защищена. Уже вянет. Отцветает. Кстати, тут роза есть. Тут и среди сорняков. Я тут еще заднюю клумбу не полола. Даже ничего, как будто бы. Но она была страшно объедена тлей. Тут же она забывалась. И вот недавно 2 раза матринбио прошли. И вроде бы цветет. Ну, такой вроде бы цветок красивый. Без солнца показать. Ну, маленький. 7-8 сантиметров. Она единственная у нас не укрывная. Я ее не обрезаю, не укрываю. Я ее сюда отселила. И все, забыла. Ну и вот картонку из некоторых клумб раскидала. Это моя подложка под мульчу. Кору аж сюда протащила. Это все из этой вот клумбы. Что все, конечно, надо приводить в порядок. Ну, елка выстояла, тоже хорошо. Веточек вроде поломанных не вижу. Ну, вот так все разворошила. Вот чья-то ветка валяется. Наверное, от плетистых принесло. Вся трава в лепестках. Но она потом сама же и почистила. А сам же этот ураган и почистил эти ветки. Все вот даже до сюда прилетели, да? Надо пионы обрезать. Хотела вчера выскочить, но чуть не улетела. Хевенли Пинк собирается цвести. Ее еще ранее ветром уже подкоротила. Вот одна ветка высокая торчит. На самом деле их было 3. 2 нормировал ветер. Ну, сказать, как я отношусь к этому ветру, это ничего не сказать. Я к нему очень плохо отношусь. Вот эту ель вчера как раз с запада тоже очень сильно качала. Не выковырнула вроде, она же не прижитая. И я ее вот на палочку ни на какую другую не подвязала. Весь уже отцветает. А ведь такой красивый был. Курчам. Все. Эту яблоню тонкую, весной посаженную, Бренди Мэджик, вчера так склонила. Но тонкая арматура не помощник. Видите, ветка валяется. Ой, обломилась совсем. Вот так вот. Вот ведро собрала того, что обломила. Ну, ладно. Я ее уже обрезала. Надо еще обрезать, видимо.